Росім глядачам телеканалу Сімон. Я Володимир Мазур, це програма. Насправді, і сьогоднішня наша розмова піде про професійне орієнтування молоді, або як це називається зараз. Кар'єрне орієнтування молоді. Є ціла платформа, яка називається І, Власне сьогодні у нас в гостях люди, які будуть розповідати про те, як це відбувається в модерному суспільстві, як молодь обирає собі. Свій фах задоволення представляє наших сьогоднішніх гостей студії, голова правління громадської організації фонд професійний розвиток Харків Ірина Фоменкова. Добрий вечір, пані Ірино. Добрий І вечір. адміністраторка проєктів та програм Наталія Кругла. Добрий. Добрий. Добрий вечір. У нас знаєте дуже дивна ну не тільки у нас, насправді. Я думаю, що це стосується всього такого умовно пострадянського пространства, але дуже дивна країна, у якій є. Знає, епохи. епохи, коли усі, були, усі хотіли стати юристами, епохи, коли усі були економістами, і їх ну, готували, всі вищі навчальні заклади і так далі. Там, не знаю, психологи трохи. А, і, ну, В принципі, дійсно виникає питання, а звідки, як, як це знаходить? Якась як пошесть, вибачте, за це слово, але ну, от усі просто бажають стати там кимось одночасно і так далі. Мови не йде про. Сподіваюсь про какое там зомбування, или какую-то сведомую информационную кампанию. Но на самом деле очень интересная проблема, очень цікаве вопрос, почему молодь выбирает самую ту чи іншу профессию и как она это делает. Я думаю, что выбирает зачастую не молодежь, выбирают чаще всего родители. Но даже если выбирают молодежь, то ориентируются на то, в какой сфере на сегодняшний день лучше всего зарплата. Угу. Мало кто задумывается о том, какие профессии будут через 5-10 лет, о какой-то футурологии, да, а это же наука, которая существует. Никто не анализирует рынок труда глубоко. Вот у знакомых спросили, экономисты хорошо зарабатывают или юристы хорошо зарабатывают. И все пошли стройными рядами в экономисты. Я, в общем-то, тоже плод такого заблуждения. Син подруги, так званый, так той и персонаж, який він став економістом, да. і ти йди туди, так, тобто це, це приклад, це і дійсно працює досі. тобто чийсь досвід стає мотивацією для того, щоб а, дитину ну власне ще дитина, підліток або юнак, або там дівчина обирала собі професію, це на вашу думку домінуючи, так? Я думаю, что на сегодняшний день молодежь все таки другая, они не такие, какими были мы 20-25 лет назад они более самостоятельные, у них есть интересы, они много чего уже видели, много чего пробовали. Но тем не менее, когда речь заходит о выборе профессии, мне кажется, мнение родителей все-таки доминирует. Ну, я думаю, что если бы мы сейчас опитали, скажем, ту молодь, которая, возможно, смотрит нас, я думаю, 90% сказала бы айтишник. Все одно. Да. От, є ну, така етензія, так, погодися, так? да. це свідома, знов таки, це свідомий вибір, або це ну плід якоїсь необізнесу, бо професія, реальна професія, вона зазвичай не зовсім відповідає тому іміджу, про який там мріють молоді люди та дівчата. Так, тобто вони закохуються у мрію, а мають справу з реальністю, де айтішник може займатися трохи іншим. Це ж проблема, насправді так? Так, да, безусловно. На самом деле, айті-спеціальність спеціальність це така дуже обширна і кожен кажди. Может у нее пойти. Но если зная, какая зарплата сейчас у айтишника, конечно же, все хотят. Это безусловно. И все видят красивые mm -hmm. картинки, как можно заниматься, там кодировать, лежа под пальмой, или как обустроены офисы компании Google, например. Mm -hmm. Или даже харьковских IT-компаний с теннисными столами, спортивными залами и так далее. Но никто не видит рутину хотя и как много стороны, для этого нужно работать конечно это навык в руках в любой стране ты можешь зарабатывать деньги неважно здесь ты или куда ты захотел переехать то есть в принципе это хорошая специальность и она да действительно востребованная сейчас Вибір професії, головний біль для батьків, головний біль, звісно ж, для молодих людей та дівчат. Так а ви взялися за цю проблему. Я ну чесно кажучи, не я б на вашому місті навіть не знав би, з якого боку до неї підходити, але ви презентуєте нові підходи і модерні підходи. Розкажіть про те, що ви власне пропонуєте, як обирати, якими методами. А можно я начну чуть издалека, почему мы, собственно, этой проблемой решили так, заняться? Так. Наша организация, Фонд профессионального развития Харькова, была создана в 2013 году с целью решения проблемы безработицы социально уязвимых слоев населения. У нас начал работать проект «Перспектива», который помогал людям, которым сложно найти работу самостоятельно, которые зависят от социальной помощи помогали найти себя в этой жизни. И когда мы поработали год-два, к нам обращались мальчики и девочки, которые в 30-40 лет не могли выбрать профессию. Хлопчики в 30-40 а, лет. Да, и в да. 50 тоже. Иногда мамы приводят этих мальчиков и угу. девочек. Это трагедия на самом деле. Как правило, у них стопка дипломов больше, чем один, а, то есть высшее образование, все, что родители могли дать, в общем-то, дали, а профессии нету. И мы решили заняться профилактикой. То есть на том этапе, когда нужно сознательно подходить к выбору профессии, помочь ребятам и их родителям действительно сделать этот выбор осознанно. И в 2015 году мы запустили такой ну, волонтерский вначале проект. Кто-то нам помог с помещением, кто-то с обедами, кто-то с транспортом. Департамент образования помог нам отобрать 40 мотивированных подростков. И мы для них сделали такую программу на несколько дней, которая была основана на э, тесте таком широко известном "пять сфер". Есть разные сферы, в которых может mm -hmm. человек работать: человек-человек, человек-техника, человек, человек художественный образ. Но об этом Наташа может mm -hmm. рассказать подробнее. Э, и мы запустили такой вот ну, пилотный, скажем, да, на волонтерских началах проект. Поняли, насколько это востребовано. Услышали отзывы этих подростков, отзывы родителей. Потом начали потихоньку работать с подростками опять-таки социально уязвимых категорий, потому что им сложнее. Они меньше получают помощи от своих родителей, родители, если сами не смогли найти себя в карьере, скажем, то они детям тоже не могут помочь. И мы отрабатывали этот проект, мы модифицировали подходы, но все основывается только на методах неформального образования потому что молодежь другая, это поколение Z, они плохо воспринимают академическую форму обучения, когда им что-то пишут на доске, и, в общем-то, мы тоже ее вряд ли воспринимаем хорошо. Есть методики, которые в мире существуют много лет, которые отработаны, но в нашу жизнь они только входят. И вот, используя эти методы неформального образования, мы развивали, скажем, эту программу Бипрофи, и на каком-то этапе пришли к тому, что мы можем помочь там, 20 подросткам, 40, 100 подросткам. Но если мы не задействуем родителей и свиту то наш вклад, в общем-то, минимален. И, наверное, стоит рассказать все-таки о проекте, Про ответить пять на заданный вопросы. Это, это да. красивая назва, поняли вам слово, что за пять сфер, и можно якость вирахувати, ну я не знаю, чи це, це якийсь психологічний тест, психологічний yeah. профіль, чим людина а, ну, что у нее выйдет, и чем она на самом деле хочет заниматься, хотя она может про это и не ну, На самом деле, есть психолог Климов, который давно еще сделал такую классификацию сфер, что это есть человек, который умеет взаимодействовать с разными, ну, с разными стихиями, будем так говорить. Есть человек-человек, человек-художественный человек образ, человек-природа, человек-техника человек-знаковая система. И все профессии, которые есть на данный момент, они классифицируются по этим сферам. Соответственно, каждый день у нас в этой программе посвящен от той или иной сфере. Например, если это пятидневная система образования, да, например, пятидневный лагерь или семинар, то первый день посвящен полностью профессиям работы с людьми, второй день посвящен профессиям знаковой системы, это такие как IT-технологии и так далее. И, ну, и так пять дней посвящены каждой сфере. В конце подростки проходят профориентационный тест, который определяет в какой сфере они могут быть более успешными. Конечно, реже бывает так, что это чистая сфера, когда человек, когда ребенок, да, расположен, например, только к сфере человек например, природа, uh -huh. да? Чаще всего это что-то на стыке, например, человек, природа и техника. Это могут быть зоологи и так далее, которые могут разрабатывать интересные методики работы с или экологией или чем-нибудь еще. Плюс так как, как говорится, фишка нашей программы, мы приглашаем успешных людей, которые, это, это в основном, это даже не в основном, это все молодые люди возрастом там, до 35 максимум лет, которые говорят на том же языке, на котором говорят сами подростки. И которые рассказывают свою историю успеха, как они вообще достигли того или иного. И чаще всего это те люди, которые, в принципе, у которых не было богатых родителей, uh -huh. которые сами добивались, просто правильно и вовремя нашли свой путь. Ви знаходите, вираховуєте здібності а, дитини, там підлітка, або все ж таки мова йде про орієнтування. Бо, а, ну скажімо так, дитина може розуміти, що їй щось вдається, але вона не хоче цим займатися. Вона хоче там грати на трубі, а в неї виходить класно боксувати, ну умовно кажучи, так. От окей, ви їм даєте підсумок, окей, слухайте, ти класно боксуєш. Я я ж не хочу. Знайдіть мені фах, де я б там заробляв і був би щасливий. Проблему, Но, ну, всем, у нас да? в организации работают и коучи, и э, карьерные консультанты, рекрутеры, и так далее, которые могут помочь подростку найти профессию на стыке. То есть то, что он очень хорошо умеет, и то, что он любит. И можно это соединить и получить то, чем он будет uh -huh. готов заниматься. На ча... Можно так, я так, прошу, дополню? Так, Мы на самом деле за пять дней самого прекрасного профориентационного лагеря не можем в итоге сказать, будешь ты боксером или быть тебе космонавтом. Это утопия. Наша задача помочь ребятам и их родителям грамотно анализировать, показать, какие факторы нужно анализировать. Рынок труда сегодня, профессии, которые будут востребованы в будущем, источники информации, которые нужно анализировать. Плюс свои компетенции. Мир. Да, угу. свои компетенции, безусловно. Мир меняется все время. И чем дальше, тем стремительнее. И то, что мы говорим сегодня, может быть устареет гораздо быстрее, чем нам кажется. То, что футурологи прогнозируют на следующие 10 лет, может быть, произойдет за ближайшие 3 года, а может быть, растянется на 15. Потому что это наука, в общем, там. Футурология. Футурология ну, такая сомнительная да. наука, да, давай да. это честно. Ну, так, на самом так, деле так, нет, она основана такое. на каких-то факторах, на анализе, но угу. все-таки это не то, что можно просчитать, вот сегодня, ну, наверняка, так, это не физика, не математика. А, поэтому, если мы научили, показали как рассчитывать, какие факторы учитывать, на что в себе обращать внимание, какие тесты проходить, что в себе анализировать, то через несколько лет подросток сможет сменить свой вектор развития. И в принципе наш мир таков, что человек меняет профессию раз в 10 лет, в 15, это нормально, для кого-то быстрее. И задача проанализировать свои способности, свои желания и все-таки рынок труда, и найти вот то, что на стыке будет. Та професія, Ось вот це наша головна задача. Чи насправді це потрібно. Є ж ситуація, вона досить типова. Я звісно ж не скажу скільки там відсотків, але ну, мені здається, що переважна більшість або принаймні значна кількість дітей, яка підходить і до складання до тестування, і потім вже подає документи, і на цю мить вони поки що навіть не знають куди. Вони не зорієнтовані? Ну тобто, так, є позиція батьків. Є там якісь власні уподобання, досить таке не знаю, примарна уява про те, що там буде далі. Так, чи ваші тести їм якось допоможуть взагалі? Практичний сенс того, що ну, все одно що ви кажете про те, що все змінюється. Хто знає, чим я буду займатися завтра. Окей? Мені подобається це, але батьки кажуть, ну там можна заробити, то давай я туди. І це ж вагання знов таки, так? І Чи допомагають в цій ситуації тести? Тест це не панацея, але тест, безусловно, допоможе взглянути на свої способності чуть більш об'єктивно. Плюс любой тест нуждається в трактовці. очень много прекрасных тестов, в которых просто элементарно устарел перечень профессий. Когда современные подростки считают, что их компетенции подходят для работы проводника, uh -huh. они хихикают и говорят, да, прекрасно, показывают пальцем друг на друга, ты будешь проводником. Но на самом деле при грамотной трактовке психолог или тренер объяснит, что это значит сфера человек-человек. Uh, ты можешь работать с людьми, ты можешь работать с техникой, например, какой-то несложной, да, что там нужно в работе проводника. Я сейчас сочиняю на ходу, но тем не okay, менее... Да, понятно, да, так. Потому что я не тренер, я не психолог, я не коуч. Uh, но тесты помогают, безусловно, сориентироваться. Часто звертаются, власне, перед тем, как вызначаться, куда подавать там документы, какие испытания складать и так далее. Да, в основном обращаются, и мы стараемся в программе, все-таки стараемся помочь найти то направление, хотя бы в котором они могут, по крайней мере, обучаться. То есть мы стараемся сделать соединить компетенции подростка, плюс какие-то новшества в профи, ну, на рынке труда. Uh -huh. И после этого мы уже стараемся и общаться с родителями вместе с подростком наравне. А вы двичи чи тричі вжили слово компетенция. Что вы имеете на увазе? Какие взагалі компетенции есть у подростка? Ничего вообще, ну, дитина, что ничего они не делали, не знают життя, не знают, на что они здатні, и что у них там, власне, выйдет. Подростки? Ну, не та... знают в жизни? Окей, okay. ну не работало, більше все ж таки не працювала, або працювала якось там, ну, э несерьезно так, что при нами, так, ну, тем самым проведником, ну, кто же там працював в дачачьей университете, а у mm -hmm. них могут быть компетенции? Вообще, в целом, компетенции это то, что может, что в принципе подростку поможет в дальнейшем быть успешным на той или иной профессии. Соответственно, мы рассказываем, какие компетенции будут в будущем актуальны, mm -hmm. и стараемся развивать эти компетенции, у нас есть такие там, это квесты, или это что-то вот не, в роли неформального образования, и мы стараемся показывать как можно взаимодействовать используя ту или иную компетенцию вот это мы имеем в виду тут имеется в виду не столько профессиональные навыки так. сколько так называемые soft skills то есть мягкие навыки это умение работать в команде это умение учиться то что главное что должна дать школа собственно умение анализировать информацию навык критического мышления на сегодняшний день это зачастую не менее важно, чем профессиональные навыки. И вот это те самые компетенции, которые помогут в быстро меняющемся мире детям, когда они станут взрослыми, ориентироваться и находить себя. То, то есть то, имеется в виду компетенции именно как soft skills. Кажучи образно, вы не даете там какую-то психологическую карту с переликом профессий, якими они могут заниматься, а вы им там, умовно кажучи, вживляете такий компас, за допомогою якого mm -hmm. они смогут в подальшому там шукати свой шлях. Так? Да? Орієнтуватися реально, свідомо в том, что происходит на рынке праці и так далее, и так далее. Да. Скорее так. И, безусловно, и... это, конечно, работа с родителями, потому что э, это вот даже с ваших слов, да? да, что это же совсем дети, как же они могут определиться? На самом деле, если действительно прислушиваться к мнению подростка, который, да, действительно, он знает, кем он хочет быть, он знает, что он хочет делать. Просто надо ему помочь, помочь с навыками, помочь с компетенциями, помочь с направлением, а все остальное он сам определится, и он будет счастлив, он будет понимать, где он будет работать. Но и зачастую нет, так, родители нет. видят детей несколько зашорено, как и дети родители, особенно в подростковом да. возрасте. Да, да. Вот сейчас в проекте Бипрофи, который мы реализуем при поддержке GIZ, мы о нем сейчас расскажем подробнее, у нас будет семейный профориентационный лагерь. Суть лагеря в том, что осветяны, которые освоили нашу методику, отрабатывают ее с помощью подростков и их родителей. То есть три дня. 30 подростков и 30 родителей и 20 осветян из Харьковской области проведут вместе, бок о бок, вместе с нашими специалистами. Выполняя по группам разные задания, там будут и квесты, и тесты, и тренинги, тренинги встречи с успешными людьми, экскурсии на, в разные успешные компании. Так вот, когда дети видят своих родителей, они иногда удивляются и говорят, ой, а мама так вообще ничего, она крута. Или Родитель, который смотрит на ребенка, говорит, ой, а я думала, он у меня там, вообще уволен, а он, оказывается, он совсем другой в компании своих сверстников. И видят друг друга уже не так зашоренно. И современная молодежь, она на самом деле гораздо умнее, мудрее, ну, чем была я, по крайней мере, в их возрасте, не буду говорить за всех. Я сейчас вспомнила одного мальчика, который у нас был в летнем лагере. Ему было неполных 14. И где-то ближе к концу лагеря я у него спрашивала, как впечатление, как, там, есть ли какая-то польза, что можно сделать лучше. Он говорит, ну я с профессией пока не определился. Но у меня есть 3-4 предмета, которые мне нравятся. Ну вот я пока буду развиваться в этих направлениях, а через год, наверное, я подумаю, что мне из этого выбрать и в какую сторону двигаться дальше. Я в 17 лет поступала в университет, потому что здание красивое. Угу. А ребенок в неполных 14... розсуждає, що йому подобається, не подобається, куди двигатися і коли определяться. А де ж та романтика, на якій будувалася, ну, принаймні там у часи мого дитинства значною мірою будувалася та, та ж сама профорієнтація. Приходить до тебе пожежна і каже, слухай, ну у нас, дивись, дивись, у нас є такі шаломи, у нас є такі машини. Там, я не знаю, приходить там якісь льотчики, каже, слухай, у нас така форма, ми літаємо. Яка... Ну, це ж грало свою роль. Скільки і після там, виходу якогось фільму, о, сухта, я хочу служить в десантных войсках, все. Это моя мрія, и так далее. А тема есть в современном профориентации? Да, только профессии немножко другие. <гум> ну, я думаю, этим занимается центр занятости. А, но у детей критическое мышление есть. И они понимают, что пожарное это красиво. Но радиус... И кто-то хочет быть пожарным. <гум> и это прекрасно, иначе мы бы все сгорели. А кто-то хочет быть айтишником, потому что Пальма, <гум> красивый офис с тренажерами и его никуда не заманишь. На самом деле у центра занятости тоже есть хорошие программы. Прекрасный профориентационный тест. Мы его проходили сами и приглашаем всех прийти в центр занятости областной. Бесплатно можно пройти тестирование, это того стоит. Но сама система, которая была в советское время, она устарела. Новая ей на смену не пришла. Опять-таки подходы с поколением Z должны быть не такие, как с поколением X или поколением Y. Но это другие люди. Они У них? не готовы работать в найме. Они не готовы работать с 9 до 6. Они, они готовы быть самостоятельными. Uh -huh. Они готовы открывать свое дело. И это очень круто. Мне кажется, что будущее за предпринимателями. Это очень хорошо. Открыть свое уникальное дело, которое будет приносить пользу. Сколько сейчас очень много мы слышим от подростков про социальное предпринимательство, чтобы каким-то своим бизнесом решить какую-то социальную проблему. Это совсем другое поколение. И да, возможно, раньше это было круто. И сейчас это может быть круто быть пожарником или летчиком, безусловно. Условно, потому что это важная профессии, но э, то, что может принести пользу, По и в то же время, так. в то же время эти ребята готовы быть волонтерами, угу. много быть волонтерами, заниматься решением каких-то социальных проблем и не получать за это деньги, и зачастую для них, ну для многих, да, делать что-то важное гораздо интереснее, чем там просто работать за деньги. Но мне кажется, это уже не про профессию, это уже про какие-то там социальные свои Но, скорее, Да, скорее <laughs> да. А я сказал, что сейчас по той бик экрана, напевно, там кто-то скажет, ну, известно, все хотят быть бизнесменами, а на заводных никто не хочет идти. А кто же будет работать, Кто же будет створивать индустриальную мить нашей державы? Взагали... Это проблема огромная, простите, что я вас перебила. Так. И одна из целей нашего проекта БиПрофи это повышение престижа профессионально-технического образования. Потому что уходят поколения Токари, слесари. Я знаю, что Инженеры. в трамваях, в троллейбусах скоро не будет водителей, потому что поколение уходит, а на смену не приходит никто. Инженеры, безусловно. То есть технические специальности, рабочие специальности. Сейчас есть проекты, которые вот, начнутся, по крайней мере, я знаю, скоро будут улучшать материально-техническую базу профтехучилищ. Угу. Это все комплексная проблема, и решается она в комплексе. Повысить престиж невозможно без, улучши, без оборудования, без повышения зарплат. И в то же время человек, который получил профессию сварщика, например, в Харькове, может зарабатывать сварщиком больше в Киеве и еще больше в ближайшей да, Восточной Европе. Да, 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 да. да, это тоже проблема. Отток кадров И сейчас гораздо больше потребность в кадрах, чем потребность в работе. А есть то есть, такие, кадровый дефицит существует. Вы находите таких детей, которым ну, которыми, в принципе кажется бы классно выйти там работать руками, может ты там подумаешь про то, чтобы работать там где-то на заводе, або это рабочие специальности, такие есть, так? Мы подсказываем. Угу. К нам часто обращаются родители с вопросом, кем быть, как ориентироваться, куда идти, если, например, ребенок в восьмом классе, ну, не очень тянет в школу и ему неинтересно, а в нашем советском менталитете все-таки ребеночку продлить детство. Известно. И университет обовязково, ну, что ПТУ ценны. Ну, а нет. что ж сразу-то вот это идти руками ну, работать? А потом соседи еще... скажут, ПТУшник. ПТУшник. Ни не образования не нет. Угу. да. Но мы подсказываем, что вы подумайте, вот зарплаты, например, угу. такие у рабочих, вот такие у технических специалистов. И может быть вам не надо мучить ребенка еще три года, и заканчивать школу, и мучить его университетом. Подумайте, какая от этого будет польза. Нам как родителям это трудно, конечно. Ты говоришь о 170 дипломах, с которыми ходят потом Это практически 7 лет. Это 7 лет, это 5 лет университета и 2 года 10-11 класса. Это 7 потерянных лет человека, который не хочет заниматься ничем академическим. У нас, когда накаляется до конца программы, А когда обратиться, когда вообще замысливаться над тем, если, конечно же, ребенок с детства, с малышей не хочет быть космонавтом, все свое жизнь покладает для этого, когда замысливаться в практическом смысле над тем, чтобы пройти то самое тест, ориентироваться и так далее. Чи не запизно тем, для кого сейчас выпускной класс, на кого ждет уже ЗНО и испыты в ступни? Если уже выпускной класс и подросток еще не определился, то, конечно, не поздно. Нужно проходить тестирование, нужно консультироваться со специалистами обязательно. Но начинать эту работу лучше всего в 14, иногда даже в 13 лет. Uh -huh. Это зависит от зрелости ребенка, от того, в какую сторону ориентируются родители, если они понимают, что, скорее всего, техникум, колледж, что, наверное, в 13 лет уже стоит задуматься. Это вот тот возраст, когда на самом деле нужно начинать эту работу. Что ж, я вам очень благодарю за то, что сегодня пришли до нас в студию, и мне кажется, у нас вышла дуже интересная розмова. Не знаю, насколько она будет практична для тех, кто смотрит нас, но надеемся, что он, по крайней мере, подумает как верно Професійно підійти до вибору професії, вибачте за тавтологію. Дуже вам дякую. І дуже дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, все. Щасти вам до побачення.